Баба села на диету. Мозг понял, спорить бесполезно, коль баба на диету села. Да здравствует вода, и крик отчаяния от голода, и мысль, а может пообедать? И мозг стратегию сменил, тихо, нежно стал шептать, ой, не жалеешь ты себя, на диету с понедельника садятся, а сегодня только лишь среда. Подумай, зачем нам с тобою напрягаться? Да и в гости звали нас вчера. Давай покушаем. Там котлеты. А пирожные какие! Чуть слюной не подавилась мысль. Можно даже и не умываться. Ну, пойдем. Зачем себя так изводить? Ну, давай чуть-чуть. А на диету можно с четверга. Или с пятницы, с субботой. На дачу не поедем. Мысль тяжело вздохнула. Пусть жрут шашлык без нас. Но думай, что мы с тобой без шашлыка вряд ли похудеем. Но тут уж как решишь. Я поддержу тебя. А сейчас смотри, сколько еды. Селедочка с лучком, картошкой. Ну не мори ты хоть меня. Ну капельку, кусочек. Покорми меня немножко. Смотри, как издеваются над нами. Селедка в масле утонула, хохоча. А пирожное, смотри, смотри, как манит. Показывая шоколадные бока. Давай в последний раз съедим вот этот трюфель, чтоб не издевался надо мною гад. Запах не могу его я слышать. Давай съедим, чтоб не распускал здесь свой аромат. Давайте завтра на диету, протяжно заурчал желудок. Устал я уже от ваших мыслей, планов и диет. Давайте жрать или заткнитесь вместе с котлетами и трюфелями. Жизнь превратили мою в ад. Ой, дайте отдохнуть, сказал, зевая, мозг. Вы уж как-нибудь определитесь, худеем, а ли жрем. Не могу я так, как вы, уж извините, диетам я не обучен. Ну, а я о чем? Мысль оживилась. На диету резко никто и никогда так не садится. Венской конвенции давно запрещено. Ого! Желудок оживился. Законы нарушать грешно. Предлагаю сесть за стол переговоров и трюфелям устроить бой. Совсем уж обнаглели. Воздух испортили кругом. Они же издеваются над нами. Слышите? То пахнут, то воняют. Матушка, кто ж садится на диету, когда полон дом конфет, в холодильнике икра, котлеты. Давай в последний раз пожрем. Ну, соглашайся. С тебя же не убудет, никто не видит, все уж спят давно. А после завтрака и на диетку. К обеду купим новые штаны. Поверь, никому диеты не нужны. Жир зашипел, расстегивая блузку. Желудок сам себе урчал. Мысль то спала, то просыпалась, а получив воды стакана два, все затихли, и только мысль быть худой мечтала. Зоя Клемюк, Минск.